Потребно объеднуваться и выигрывать, в них бы есть шанс сегодня. Есть шанс. Ну, есть шанс. 100% шанс есть. И война нас всех должна отрезвить и должна показать нам, кто есть кто. Если вы опять всеятные и ради денег готовы выбрать опять этих гнид, ну тогда все, кто погиб на этой войне, погибли зря. Мы или выбираем. Лучших из лучших, а они есть. Война их отшлифовала, показала, нарисовала нам каждому образ настоящего гражданина Украины. Или будете бегать за этими ботафермами, за этими сельщиками, за этими говорящими головами, которые красиво вам видосики снимают. Думайте одним словом. Думайте. Дякуємо, дякую, Руслан. Дякуємо тим, хто підтримує друзі. Разом до перемоги. Я думаю, що все буде добре. і буде мир, будуть вибори, і буде зміна влади, і все буде добре. Ми надіємося на те. Дякуємо.